Еще одна. На Honda Civic посторонний звук из колеса идет. Вот примерно вот такой. Он мертвый. Должно быть вот так. Этот живой. Чтобы поменять вот эту всю конструкцию, опять же, мы идем сюда, сбиваем отсюда, и уже с верхней шаровой. Потом откручиваем суппорт, 2 болта. Не забываем про вот этот болтик один. Он находится на этом, на рычаге. И все. И ты меняешь полностью этот вот подшипничек, себе перепрессовываешь.